Владимир Сапрыкин. «О любви до старости», читает автор. Сочиняйте и дарите душ прекрасные слова, и любимым говорите, чтоб кружилась голова. Берегите, берегите от себя и для себя, что в душе своей храните, продолжая жить любя. Без любви вся жизнь разруха, счастья нет и радости. Так любите же друг друга до глубокой старости.